холодно. Съездил бы в лес по дрова, Емельшка. Да как же я поеду, матушка? Ведь у нас царь-батюшка последнюю лошаденку отобрал. Ну тогда, Емельшка, поди хоть воды и принеси. Вместо щей похлебаем. Ветры буйны до метели, пожалейте вы Емелю, злой мородище мороз, ты Емелю не мороз. Ты не тронь мои доплатки, не кусай меня до пятки, злой мородище мороз. Емелю не мороз. Зику низко, не кусай меня под мышкой, злой морозище мороз, ты Емелю не мороз. Эй, не тронь мои заплатки, не кусай. Щука! Ага! Попалась, голубушка! Отпусти меня, Емелюшка! Отпусти! Нет, не отпущу. По мне мои детки малые плакать будут. Ну, коли детки малые, плыви себе на здоровье. Не горюй, Емелюшка, ты меня на волю отпустил, а я тебя за это на всю жизнь счастливым сделаю. Проси, чего хочешь. Чего хочу? Чего хочу? Хочу, чтоб ведры сами в избу пошли. А? Будь по-твоему. Повторяй за мной, по щучьему веленью. По щучьему веленью. По моему прошению. По моему прошению. А ну-ка, ведра. А ну-ка, ведра. Ступайте в избу сами. Ступайте в избу сами. Да я тебя на прощание поцелую. Thank you.
Видали? А? Что ж, матушка, на мороз без шубы вышли? Непорядок это. Да что ты, Емелюшка, какая-то... Пощучим Веленю по моему прошению. Иди сюда. Шубы лисья, полушалок шелковый. Матушка, где вы? Я дочери есть не дают. Отведай, царевна, гуся. Гусь белокрылый с яблоками, с черносливом. Вкуснота. Вкуснота. Боюсь. Гусь кусается! Кусается! Да он не живой, царевна! Да он жареный! Все равно боюсь! Он и жареный кусается! Ведай, царевна, мороженое так во рту и тает. Вкуснота. Ой, холодно мне, холодно. Заморозили вы, холодно вы, холодно. Совет, царь-батюшка, призвать к царевне?
доктора Заморского. Есть такой? Есть. По имени Микс, по фамилии Турка. Это какая такая Турка, а? Да не Турка, а доктор Микс Турка. Ну вот, я и говорю, вещая каурка, а? Ага. Выйдет. Царь-батюшка, прикажи, пусть бегут гонцы во все концы. За моря, океаны, за горы великаны, пусть они кликнут клич. Кто царевну несмеянну рассмешить потешит, за того ее царь замуж отдаст. Будь по-твоему, генерал, получай за совет. Руб серебром. А пока наше царское спасибо. Ура! А ну-ка, дрова, берите сами, кладитесь в сани. Ты боишься, Мишенька? Иди сюда. Будем водиться, ну. Ой-ой. Полегче, брат. Голодно, ребятишкам? Сюда меду три колоды. Ха-ха.
Эй, люди добрые! Кто царевну несмеяну рассмешит, потешит, за того ее царь замуж отдаст. Дураков нет, царскую дочь смешит. Царь прикажет, дураки найдутся. Ну ты ищи, а мне некогда. А ну-ка, Сани, ступайте домой, Сани. Погоди, парень, погоди, я тебе платье сделаю. Что-то. Пощучим же Леню, папа. Тебя-то мне, парень, не надо. Поедем к царю, а? Сказал, не поеду. Ежели я царю нужен, пусть сам ко мне приедет. А он мне совсем без надобности. А-а-а. Пощучим. Молодец, Мишенька. Холодно ребятишкам. Обернись, зима лютая, летом красным. Великий князь горы лысой, царь белой и черной крысы и прочее, прочее, прочее. Thank you.
Гаврила Гаварила. Князь Гаврила говорил, у Гаврилы много сил, он над ним иди на маху, сила свете побиваха. У кармара с тамары, тары-мары, на две пары, тары-мары, на две пары, тары-мары, тары-мары. Руки, крюки, зубы, щуки, он гонос на всякие штуки, и лицом Гаврила князь не ударит тоже в грязь. Тары-мары с тамары, тары-мары, тары-мары, тары-мары. Король Толстопуз и его племянники. Из страны, где растут леденцы и пряники. Убрать! Ходьба! Карл Карлыч, малыш, всем хорош, только ростом не вышел. Ой, два! Иноземный гость Мухаммед Аха. Из страны, где водится халва и нуга. Да. Ху-баху, ляху-вахимины, ха-ха. Таху-баху, ничего не понимаю. Ну, кто тут из вас ихнему заморскому разговору обучен? Я, царь-батюшка, обучена. И я тоже. Ишь, какие прытки. А ну, переведите, что он сказывал? Он, царь-батюшка, сказывал, что птица-ученый на все вопросы человечьим языком ответы давать может. Ну, скажи, птичка-невеличка, как тебя звать, а? Да твой пёска! Батюшки. Ну а его как звать? Халопирока. Чего, чего? Рыжие глаза обвинуши. Только его душит. Ох, и складная птичка. Ну, а меня-то звать как? А? Рыба. Царь, царь. Дурак, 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 дурак. Вон, всех вон, вместе с попугаем убрать всех вон из своего царского дворца. На кол посадить! Дай убей, попугаю посадить! На кол посадить! Подействуй!
Нашел! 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 Чего нашел? Есть на деревне мужик имение. Чего не пожелает, все сбудется. И такой же рассмешит старину. Рассмешит? Ага. Да где же он? Давай его скорей! Почему не привел с собой? Я вел, а он идти не желает. Говорит, если я царю нужен, пускай сам царь ко мне приедет, а он мне совсем без надобности. Вот он какой! Генерал! Предоставить мне мужика земелю. Рад стараться, царь-батюшка. А ежели не доставишь и тебя, и всех холопов твоих на кол посажу и повешу. Премного благодарен за твою царскую милость. Ач два. Ура! Царя, батюшку. А его матушка что гневи, что не гневи. Один черт. Ай, о! Что ж ты, Емеля, убираешься, а? Царского приказа не слушаешься. Уж! Ай, два! Ха-ха! Не про меня царский указ писан. Что? За речи дураков, а имели не таков.
Не пойду к царю. Ирл! Аварищ! Но-но-но-но-но-но! Ты, кинопивец! Узять Емелю приступом! Емелюшка, поедем с нами во дворец. А то нас царь-батюшка всех на кол посадит. Мы люди подневольные. Ну, чтоб безвинных людей на кол не сажали, ладно, поедем. А на чем ехать? Ай, да, левый, левый. Ха-ха, ну это ты сам левый, левый, а у меня ноги не казенные. Становись, ребята! За мной! Было по речке вдоль на показанке, и взлетели один плывет. По берегу вдоль да по крутому добрый молодец идет. Значит, ты правым глазом шибче плачешь, чем левым. А? Нет, не шибче. Нет, одинаково. Обоими глазами одинаково. Кому мои кудри, кому мои русы достанутся раз чистать. Доставали кудри, доставали трусы, красные девицы чистые. Она их чешет, она их гладит, голову гладит. Ой,
Посмотри на меня, дочка. Ну, засмейся. Ну, что ты с ней будешь делать? Батюшка! Царь! Меня здесь нет! Честь имею! Ай-па! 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 Так это ты, Емеля, и есть? Да. А ты кто такой будешь, а? Я? Царь? Разве не видишь? Царь! Такой маленький да плюгавенький. Да тебя пальцем ткнешь, ты и рассыпешься. А ну! Левый, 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 левый. Смеши царевну, да поскорей! А я все равно не рассмеюсь. Не засмеешься? Нет. Посмотрим. Жених. Вот это жених. И теперь лотков честным пирком, да и за свадебку. А полоумели бабы. Это мужик, не мытый, не чесанный. Ну, к
Как же я могу за него царскую дочь отдать? Он, да ты очумел, что ли? Сейчас же пошел вон из моего царского дворца. Вон! Вон! Емелюшка, возьми меня с собой! Ну? Опять заревела, как белуга. Возьми, Емелюшка. Да на что мне такая плакса нужна? Ха. Мне нужна жена веселая, работящая, а не бездельница. Емелюшка, я больше реветь не буду. Я буду веселая, я буду работящая. Ну, если так, будешь работящей. Ага. Дело другое. Садись, ноги. Ох, догнать, схватить, повесить! На ко всех посадить, схватить, поймать, догнать, повесить! Несмеяна и пригожие румяна, эх, весело с тобой вдвоем, мы даревно доживем. Я не буду больше плакать, разводить паром их слякать. Весело с тобой вдвоем, мы даревно доживем. Скачите быстро, кони, вы за печкою в погоню. Скачи, да не скачи, не догнать, да забежи. Thank you.
Ступай печь домой, привези сюда матушку. Да честной народ. Венерушка! Да поскорей возвращайся! Красота-то какая, Емелюшка! Озеро бы еще сюда с лебедями. Тогда век отсюда уйти не захочется. Пощучу Веленю. А это Маша, невеста наша. Красавица-то какая! Дай я тебе поцелую, Машенька. Емелюшка, где же жить мы будем? И жить будет где? Станешь мигом весела. Далеко ты, Емелюшка, прощать нам нельзя.